Всем доброго времени суток, с вами по-прежнему Raccoon Police, и мы по-прежнему проходим модификацию на Зов Припяти под названием Ветер Времени 1.3. Блин, я уже сбился. Так, одну секунду, у нас тут небольшая проблемка, в общем, кабаны. Ай-яй-яй-яй-яй. Бою. Вот такая вот у нас напасть мутантов. В общем. Фух. Так. Отлично. Мы это заберем. Вот, и сейчас нам нужно найти, скажем так, предмет, который прям так и манит к себе всяких различных мутантов. Поэтому мы отправляемся, собственно, на его, скажем так, поиски. Так, спасибо, добрый кабанчик. Странно, куда у нас сосочи-то все делись? Ну ладно. Хрен с этими сосочами. Наша сейчас задача быстренько, как... Вот так. Так, меня кушать не обязательно. Ай-яй! Да что ж такое, напугали, заразы малолетние, блин. Господи. Ай, сосуд. Опа. Вот тебе кара небесная. Блин, а щупальца-то нету. А мы истекаем кровью. Вот так. Так, ну что ж, мы подняли... Да... Ой. Ку-ку, ёпт. Ну вот как-то так. Ну да, все, что от тебя остался, один долбанный скелетон. Итак, мы еще раз перебинтуемся, блин. Захаваем аптечку. Так, и все-таки что мы подняли? А подняли мы, собственно, аномальное растение. Так, ну и теперь по моему плану, так скажем, мы будем двигать в сторону подземки. Так, там у нас военные. Военные нас интересуют, но пока не интересуют нас в очень маленьком, скажем так, месте. Фух. Записывать серию, конечно, в 12 ночи самое то, ну ладно. Как говорится, все для вас, все для подписчиков. Раз уж обещал, то, соответственно, будем выполнять. Вот. Сейчас, почему я не иду сразу на военных по второстепенному заданию, а иду по основному. Я уже пытался сегодня, так скажем, записать данную серию, но, в общем, получился, так скажем, мягко говоря, абзац. С тем, что у меня просто не было на нем звука. Поэтому мы поступаем приблизительно таким образом. Мы... Да, только не выдыхайся. Мы сейчас сделаем одну очень-очень интересную вещь. Я не буду говорить, для чего я ее буду делать. Я просто скажу, точнее, просто сделаю эту вещь, а потом уже вы сами поймете, для чего я ее сделал в этой серии. Скажем так, небольшой... Так, покушать. Ага, водички попить. Замечательно. Вот. Скажем так, это
что у нас будет небольшой секрет. Так, ну я думаю, хватит. Сколько? И вот этих вот 3, да? Ну, думаю, 9 аптечек мне хватит. Бинтов мне тоже хватит порядком. Нет. Вот так оставим, да, это все дело. Так. Ага, это у меня ничего не забирается. Так, артефакты у меня. Ну ладно. И, по-моему... Нет, подождите, на что он добавляет? Ну, наносил. Так, нет, артефакты мы все-таки с вами оставим тоже здесь. Насколько я помню. Да? Так, ну тогда вот эти вот всякие хвостики, это мы тоже все оставляем, собственно, здесь, да? Так, таблеточки можем оставить, собственно, здесь они нам не понадобятся. Антирадиатин нам тоже, собственно, может и не понадобиться. Так, ну вроде как все. Так. Ну вот теперь с такой вот веселой песней мы отправляемся в подземочку. Как буду в подземочке, восстановлю запись, возобновлю запись. Итак, мы продолжаем. Спустились мы в нашу подземочку. А подземочка, скажу сразу, будет... Ой, какая сложная. Так, у нас здесь 2 чигиридзе. Они нас... Один вообще спит, ему... Ага. Так, ну здесь вода, она нам пригодится. И бинты с хлебушком. О, еще и схрончик дали. Ух ты. Чуть такие гранатки. Ух ты, гранатки. Так, давайте посмотрим. Может, здесь что-нибудь тоже найдем интересное все-таки, а? Так, ничего нету. Так, бинты, аптечки. Это все замечательно. Это все просто шикарно. Так, а здесь у нас ничего нету? Нету здесь ничего у нас, к сожалению. Так, здесь тоже ничего у нас интересненького и вкусненького нет. Не оставили нам, ребятки? Опа, а здесь у нас что такое? Ай-яй-яй, ясные дни. Так. Ага. Так, а здесь пройти-то можно? А вот здесь? Так. Так, пройти можно вроде как. Ай-яй-яй. А дальше одни только электры будут. Ай-яй-яй-яй-яй. Нас немножко покорежило. Так, понятно. Значит, там нам делать, собственно, и нечего. Так, ну что ж, идем дальше. Так, здесь у нас что? Здесь у нас, собственно, ничего хорошего. Ничего интересного и вкусного для нас здесь. Ой, не оставили, да? Так. Ничего здесь нету. А дальше нас ждет... Ой, какая попа приключений, я вам так скажу. Так, я думаю, даже, наверное, стоит сохраниться. Да что ж такое? Иди ты вон. Ну да. Так, секунду. Пробуем. Нет. Ага. Ну, давайте... Вот так. Отлично. Бронежилет у нас есть покоцанный, но... Жить пока... Опа. Иди сюда. Так, один готов. Так, быстро. Ага.
ж такое, Так, понятно. Это был немножечко, скажем так, мой косяк. Ничего страшного, с кем не бывает. Так, надо просто положить сюда аптечку. Вот так. Фух. Так, ну. Угу. Идите сюда. Вот так. Отлично. О. Лапка Сосыча. Замечательно. Но, скажу честно, кровососы это здесь не самое страшное, что может случиться. Так, давайте-ка сохранимся. Я уже просто, забегая вперед, скажу, что я это уже немножечко все дело проходил. Без записи, но были проблемы со звуком. Поэтому записать в первый раз не удалось. Так, а вот теперь нужно очень-очень внимательно все это делать и аккуратно, потому что, не знаю, в прошлый раз мне просто подфартило и... Так, крысы, идите вон. Вот я же о чем, собственно, вам и говорил. Так, ну что ж, давайте тогда... Бежим! Давай, ну умирай же, ну нет! А к нам тем временем бежит второй. Мы успеем от него свалить. И немножко зарегениться хотя бы. Фух. Так, тут где-то... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А как ты здесь оказался, милый мой? Ой-ой-ой-ой, нет, уйди. Я тебя на вертикали не достану, блин. Все, капец. У меня в глазах уже двоится, короче. Сматываемся. Фух. Ай, уйди. Все. Фу. А это было сложно. Это было реально сложно. Так, а что у нас осталось по... А, ну еще жить можно. И даже нужно. Так, надо как-то в себя, что ли, приходить, я не знаю. Так, таблеток у нас нету. Вот зараза, а. Так, ладно. Их вроде всего-то было двое, так что... Так, ну у тебя, соответственно, ничего нету. Ой, все плывет. Сейчас бы поспать бы немного. Все плывет. Все очень плохо, товарищи. Но это, я думаю, состояние нормализируется. Ну, я на это надеюсь. Так, ладно, теперь мы идем. Нет, слушай, я... Да чтоб тебя... Я не понимаю, честно говоря, вот уже третий раз, да, ребят, мы с вами переиграем этот момент. Я просто, правда, даже не знаю, как с этим бороться, честно сказать. Просто тут пулемет, что ли, нужен. Так, давайте мы сделаем так. Такую вот нашу хитрость. Давай, иди сюда.
Блин, отскочила. Так, по-моему, я все-таки одного забил. Ходу до смерти. Отлично. Двое готовченко. Гранаты тащат. Так. Прям без потерь все делаем. Вообще замечательно просто. А тут вроде где-то ж третий должен быть, не? Все вроде. Слава богу. Фух. Так, давайте быстренько сохранимся. Все замечательно. Сейчас главное нам оклематься и прям в режиме турбо. Турбо. Выросла капуста. Ага. В общем, вот тут нужно быть запредельным аккуратным человеком, потому что вот тут надо аккуратно, вот тут мы проскакиваем. Здесь очень сильно кусающиеся аномалии, это очень обидно. Но мы это как-нибудь переживем. Так, крысы, уйдите. Странно, а здесь крысы не кусаются. Опа. А ты у нас кто такой? Проводник. Вот он, наш проводник, собственно. К сожалению. Так, ну что ж. Теперь будем... Главное, что больше без сюрпризов. Да вашу... Так и знала. Не. Зараза. Так, теперь аккуратно. Так, а здесь есть 6 душ человеческих. А кто это? Давайте для начала все это дело обследуем. Так, аккуратно. Ага. Мне просто интересно. Опа. Здесь вояки. Добрый день. Взрываются, не? Вроде нет. Так. Ага. Ух ты! Какие вояки-то воинственные. Так, я надеюсь, там гранат куда-нибудь... О, блин, вот глушануло-то, а? Лови гранату, урод! Вали его! Так, аккуратно. Проходим. Ой, ёшкин-матрёшкин-то. Прикрой, сейчас я этого гада сделаю! Сделал? А гранат... Так. Вот оно что было. Ну, я так думаю, я не знаю, правда, сейчас будет эта тема или не будет. Потому что военных мы вроде как обрубили.
Так, подождите, ну как бы калаши, как бы калаши-малыши, как бы хорошая вещь, ну. Ух ты. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Так. Ага. Замечательно просто. Сейчас я обследую, потом вернемся, собственно, назад. Говорю, серия должна быть все, наверное, большой. Потому что после... Если сейчас сработает то, что я думаю... Просто до этого я здесь их не видел. Ну как не видел? Я сюда просто не ходил, не смотрел на самом деле. Как бы я не думал, что здесь как бы как в оригинале. Ну ладно. Так что давайте будем смотреть. Так. О. Мил человек. Ага, спасибо. Так, ну это себе-то оставь как-нибудь, ладно, там на закуску, что ли, я не знаю. Так, ну здесь вроде у нас больше ничего нету, да? Здесь только на... А, понятно, здесь все сломано, переломано, ну все как в оригинале, собственно. Так, понятно, хорошо. Давайте спускаться и идем к нашей намеченной цели. Я, правда, не знаю. Я боюсь, сейчас я просто игру поломал. Если сработает, то зашибись. Если не сработает, то не зашибись. Да, в любом случае будет... Ага. Так, у нас даже еще патроны на вал остались. А это очень-очень замечательно. И на эмку немножко. Так, аккуратно. Интересно, здесь артефактов не водится? Да вроде нет, по всей видимости. Так. Уйди от меня, противная. Так, ладно. Ну что ж, лезем в обычный схрон стрелка. Как он называется в оригинале. В тени Чернобыля. Так. Вот мы и на месте. Хорошо, теперь давайте... Ага, гранатки. А здесь на что? Аптечки. Комбинезончик. Патроны. И вот такая вот интересная у нас пушка. Ага. Еще у нас дичайший просто перегруз. И мы ходить даже не можем, да? Вот, так что... Так, ладно. Пушка нам вроде пока не надобна. Так, где? А, вот. Так, проводник, у меня появилась новая информация по поводу дороги в центр зоны. Внимательно изучить этот пакет документов и выбраться на антенны. Так. Ну что ж. Так, это нам не нужно. Собственно говоря. Полезли вниз. А, все сработало, мина под нами. Значит, все напрасно было. Ладно. Сейчас все увидите. Ладно, не страшно, как говорится. Угу. Ну что, пришел в себя? Что ж ты под ноги не смотришь, куда лазишь? Кто вы, что вам от меня надо? Я полковник Некрасов. Я хочу от всей души поблагодарить тебя, сталкер, за то, что вы у нас на документы. Очень долгое время мы искали их, посылали кучу людей в подземные объекты, вызывали вертолеты, а все, что нам нужно было столь долгое время, оказывается, прямо лежало у нас у ног. Уму непостижимо. И что вы теперь со мной сделаете? Так как ты теперь нам не нужен, и так как все опытные нужные данные теперь у нас, то от тебя просто необходимо избавиться, как от балласта. Погниешь пока в аномалиях неподалеку, без аптечек и без всего. И дело с концом. Артефакт твои мы себе заберем, похороним у себя, а потом продадим. Так как ты дал нам такую важную информацию, у нас нет времени возиться с... так как ты нам дал такую информацию, у нас нет времени возиться с ними. Даже если выживешь, ты не сможешь нам ничем помешать. И получили по морде Калашникова. Замечательно.
секунду. Тут у меня... Тут почему-то звук постоянно сбивается. Так, ну что ж. Берем в руки детектор. Ага. Так. Оп. Да. Так, давайте попробуем с автосейва сыграть. Посмотрим, получится, нет? Да, в прошлый раз у меня с первого раза эти аномальные поля смог пройти. Ну ладно. Так. Еще раз. Да, получаем Калашниковым по морде. Второй раз уже. Так. Еще раз звук делаем. Но тут настройки почему-то сбиваются. Ну ладно. Так. Ну что мы делаем? Я не знаю просто, как мы будем отсюда просто выбираться на самом деле. Потому что аномалий... Тут как... Так. Вроде здесь пройти можно. Теперь сюда. Нет, не сюда. Тоже не сюда. Да шо ж тебя дери-то? Так. Сюда можно. Ага. Так, можно вот сюда зайти. Фух. Ну здесь уже безопасно, в принципе. Итак, просто к чему я положил все аптечки в схрон на базе на базе вольных сталкеров. Сейчас посмотрим. Значит, смотрите, нас оставили почти без ничего, то есть у нас нет ни аптечек, ни бинтов, ничего, собственно говоря. Единственное, конечно, можем похавать. Это нам даст какой-то рентген, но такой себе, скажем так. Так, а впереди у нас еще собачки. Опа, бегут на нас. Кидаем в них гранату, отбегаем. Еще бежим. Так, оно вроде как лечит, но кровь не останавливается. А вот это вы плохо, ребятки, плохо. Ой, как все плохо. Так, и мы очень хотим пить. Ну что ж. Иди сюда. Шавка чернобыльская. Так, ладно, обыщем тела. Ваши бренные товарищи. И я думаю... Нет, это мы оставим. Я думаю, даже на продажу сойдет, в принципе. Но только для этой продажи сначала нужно попасть в бар. А чтобы попасть в бар, нам нужно для начала вернуться к нашим... Ой, мужичкам. Так, у нас... Все равно перегруз. Вот ты ж, блин, что ж ты делать-то будешь? Угу. Так, ну... Артефакты я здесь впритык не вижу. Ладно, это не самое страшное. Главное, что, в принципе, живы остались. Ага. Лежи спокойно, тварь. Так, ну, я думаю... Стоп. Здесь надо сохраниться будет. Отлично. Сохранились. Идем дальше. Вернуть свои вещи. Так, каким-то образом военные вырубили меня с помощью растяжки в подземельях Агропрома. У меня попали все медикаменты и все артефакты, а также деньги. Так, ну сначала мы вернемся к нам на базу, собственно. Вернемся на базу, а там уже будем, как говорится, восстанавливать все свое нажитое добро. Вот. После чего же мы будем...
штурмовать наш агропром. Ну, скажу честно, там человек, наверное, 20-25 будет. Ну, так, навскидку. Поэтому смысла туда вообще без аптечек, без чего-либо лезть я не вижу. Ух ты, сколько у нас здесь. Подождите-ка, вас. Опа. Так, это замечательно. Так, ну это понятное дело, что ничего. Ага. Ну, это мы тоже возьмем себе. Так, ну гранаток у меня хватает пока, да? Так, где-то здесь есть у нас еще, собственно говоря, куча тайничков. Давайте, кстати, посмотрим, что за тайники-то. Так, рюкзак у лестницы. Нашел самое лучшее место для своей нычки. Все рюкзак, а его заложил в окне, прямо у лестницы. Хрен кто увидит. Так, сумка на опоре. Видел, как один бандит у окон платформы закинул свой рюкзак. У окон платформы. Надо бы, значит, вот здесь забрать барахло. Так, под лестницей в ящике тайник. Главное же не забыть забрать ящик. Так, ну давайте посмотрим. Один, я знаю, вот здесь лежит. А где два остальных, я пока, честно, не совсем понимаю, куда там могли его положить. Сейчас посмотрим. Так, куда же вы могли здесь свой схрончик, товарищи? Что-то там под лестницу он сказал, или что-то в этом роде. Что-то вообще ничего не понимаю. Ладно. Сейчас посмотрим. А, под лесенкой. Вот же, скорее всего. Вот. Вот так. Ну, водка нам и даром не нужна. Так, хорошо. Второй у нас находится где-то... Где-то должен быть здесь, наверное, да? Здесь ничего нету. Сейчас посмотрим. Подождите-ка. Так, один бандит у окон платформы закинул. Надо бы... Так, прямо у лестницы. Его заложил в окне. Так, тут кто-то что-то заложил. Мне кажется, он должен быть выше. Посмотрим, что у нас там повыше будет. Заодно заберем свою нычку. Вот. Это, скажем так, я предусмотрительно все решил взять. Ну, чтобы потом не это. В смысле, на окне. И где здесь ты на окне что-нибудь видишь? Я вот что-то в упор ничего не вижу, честно сказать. Так. Ну, вот эти патроны мне как бы и вообще, ну, нафиг просто не нужны. Да уж. Так. Ну, если только получается как? Если только куда-то наверх лезть, да, получается? Как? Как, чего? Давайте посмотрим сверху. Может, чем сверху найдем? Я пытался, правда, спрыгнуть уже. А вот он, один у нас. Ну, только как мне его забрать, пока без понятия. Хотя сейчас посмотрим. Опа. Замечательно. Живем. Так, два тайника мы обыскали, то, что надо, взяли. Сейчас еще один будем смотреть. Тут где-то еще один должен быть. Должен быть еще один. Так, он должен быть где-то вроде на соседней то ли крыше, то ли еще что-то в этом роде. Ну что ж такое-то? Что ж ты так падаешь-то, мужик? Не падай. Подлечись немножко. Так. Так. Ну и здесь я ничего в упор не вижу. Хоть тресни по голове, но я не вижу. Что за приколюхи? Так, понятно. Что-то я как-то, наверное, туплю. Так, и по-моему у нас... Да, у нас отняли все деньги. Это очень печально. Может быть вернем, может не вернем все деньги.
Ну, будем смотреть по обстоятельствам. Сейчас наша главная задача пробиться на базу военных. Я думаю, всех мы будем ликвидировать успешно. Тем более всего у нас хватает. Да, я знаю, что с аптечками я немножко читерил, поскольку знал все изначально, но, ну, просто сами согласитесь, без аптечки идти на штурм военных, тем более здесь нет никого. Опа, здесь уже кто-то... Ух ты! А там, по-моему, наши ходят, ребятки. Что-то мне это все не нравится. Так. Давайте попробуем. Так, для начала мы сохранимся все-таки. Вот так. И вперед. Кто скотина? Я скотина? Да ты чё, обнаглел, мужик? Я сейчас приду, я тебе там фейс расковыряю весь. Сколько вас тут? 8? Да хоть 20. Всех положим. Да, ребятки? На гранату! Упс. Бумс. А нафиг ты сам себя взрывал-то? Собаку пристрелю! Правда? Что-то я тебя правда не... Ой-ой-ой. Так. Один, по-моему, топает сюда. Минус 1. Так, проходим аккуратно. Ага. Еще минус 1. Еще. Ребят, вас как-то ну реально много. Я тебя сейчас... Вот так. Так, ну бинты это нам необходимо. Так, все. Патронов на АВСС у нас уже почти не осталось. О, да, их тут человек 20, наверное, что ли? А нет, пригодится. Вот так. Угу. Понятно, здесь хрен залезешь. Ладно, будем как-нибудь пробиваться, что ли, я не знаю. А как еще иначе? Так, ну тут вроде чисто. Угу. Я пошел, прикрывай! Куда ты пошел? Осмотреться. Вот дыхалка вообще не вовремя вырубается, на самом деле. Так, ладно, назад мы тем же путем пойдем. Так. А вот здесь ящичек. Так, вещи-то мы вернули. А вот дневник мы так и не вернули. Хух-хух-хух. Ну что ж, осталось теперь достать документы, которые нас просили. Ну и будем уже потихоньку закругляться. Так. Так, аккуратно, аккуратно.
Мгм. Так, осторожней надо. Осторожнее, а то я, знаете, купырей. Опа. Они что, вертолет что ли вызвали? Прикрой меня, прикрой! Фига, они, по-моему, вертолет вызвали. Отлично. Так, ну тут еще где-то должны быть, наверное, какие-нибудь схрончики, нет? Так, это все себе заберите. И они, по-моему, вызвали вертолет. А это очень-очень плохо, товарищ. По-моему, да, они вызвали вертолет, который появился на крыше. И, по-моему, он целится в нас. Или нет. Или... Ага. Мне кажется, начинаю понимать происходящее. Ух, ёлки. Офигеть. Так, что у нас там? Так, ладно, я тогда сейчас как доиграю, точнее переиграю, возобновлю запись. Итак, я добыл документы, теперь нужно вернуть вещи и валить отсюда к чертовой бабушке. А в этот момент за нами пришел офигенный спецназ. Бежим! Это было вовремя. Опа. Благодарствую. Но вот только вау у меня... А зарядить? Выбросить? Нет, вау у меня... Так, это что такое? Ой-ой. Ах ты ж блинский блин. Ага. Так. А что мы, собственно, подобрали? Что это? Все понятно. Спасибо, выбросим. Ага. Так. Ну что я могу сказать? Валим отсюда! Ну или не валим. Не знаю, там где-то вертолет что-то кружит, короче, надо валить отсюда, ну его нафиг. Ой, блин, а как мы отсюда точно? Чуть было. В смысле краши? Что краши? Где? Мама. Опа! Смотрите-ка, шо я тут отыскал. Ёшкин-кошкин, и как это я все забирать буду? Да вы издеваетесь, что ли, надо мной, а? Надо мной тут синяя птица кружит, которая, я не знаю, готова меня сейчас просто уничтожить. А вы мне тут такие богатства несметные. Ну, блинский, а? Так, это я тоже... Это я тебе тоже отдам. Так, все вроде. Ага. Так, ну... Вроде как все. Так, ну что-то тут вроде как летает. Так. А что у нас в этом тайничке, собственно? На втором этаже временно укрыл свой провиант. Так, ну провиант нам не нужен. Давайте-ка мы как можно, скажем так, быстрее. Странный вертолет. Так. Здесь есть что-нибудь у нас? Так, здесь ничего нету у нас. Ох ты ж, ёшкин-кошкин.
отлично. Ну, теперь по этому поводу мы еще раз сохранимся и... Думаю, теперь можно отсюда чесать хоть на все 4 стороны. Где-то еще двое вояк, но смысла их... А, нет. Он один где-то чешет. Сейчас будет обидно, если меня подстрелят, как куропатку, блин. Вообще будет обидно до задницы. Я думаю, все нормально будет. Ладно, мужик, живи. Ух ты, ух ты. Не понял. Да, вроде готов. Так, ну что ж, теперь наша задача, собственно, вернуться к Марику. Так, ну деньги мы наши так и не получили, но зато мы получили один. Вот так. Мы получили один костюм халявный, который можно будет апгрейднуть. Я что-то знаю, теперь вертолет так и будет за мной летать или что? Вот интересно, если его сбить, хотя... Ну его нафиг. Пусть он там где-нибудь кружит. Я надеюсь, он все-таки за мной не будет летать. Вернемся к Марику, или как его там. Так, лежи, лежи, отдыхай. О, здесь у нас есть какая-то снычка. Отлично. О! Ай-яй-яй-яй-яй, все плохо, товарищи. Так, стоп. Опа, пружинка. А у меня есть что-нибудь на, скажем так... На пулестойкость. Так, давайте посмотрим. У нас что-то восстановление здоровья. Угу. Так, но это нам все равно якобы не помогает, я так понимаю, да? Так, ну возьмем тогда пружинку. И вот этот вот, да, у нас. Но все равно надо, наверное, что-нибудь скушать, что ли. Ты что-то дофига всего у меня. Так, таблетки выбросим все. Нет, не помогло. Ёшкин-кошкин. Ну, если только... Не. Вот так вот. И мы очень хотим пить. Так. Ну, я думаю, как-нибудь, может, доберемся до бара. Хотя, по сути, я хочу бар просто проскочить, потому что я боюсь, что в баре все-таки опять будут вылеты. И серию я уже не запишу. Вот как-то так. Ты что, меня преследуешь, что ли? Я понять никак не могу. Ладно. Так, время у нас 18 часов. Так, ситуация прояснилась. Что ты узнал? Люди без памяти в болоте это копии и клоны двойников тех людей, которые угодили в аномалию в рыжем лесу. Зона создала копии, и жили они максимум 1 день. Я тоже побывал в аномалии, но выбрался, а копия умерла просто от остановки сердца, так как живут они максимум 1 день. Создается лишь материальная оболочка, а память не копируется. Удивительно. Это ты узнал от военных, да? Не против, если я возьму у тебя эти сведения? Некоторым сталкерам будет интересно знать, что вообще таит в себе это болото. Да, конечно, возьми. Вот, спасибо. Кстати, я же тебя так не поблагодарил за помощь тычки с магнитами. Вот, возьми еще сверху. Это более... Это... А, ты это более чем заслужил. 10 000 цепей.
Замечательно просто. Просто шикарно. Не балуй. Оружие спрячь. Ну, хорошо, как скажешь. Так. Так, что там за такой интересный артефакт он нам дал? Ага, радиация +1, электро... Ну что ж, потом его все-таки продадим, потому что... Как-то... Вот, ну... На этом серию, я думаю, мы будем заканчивать. Потому что нам теперь нужно идти непосредственно в бар, отдать образцы растений и уже идти непосредственно на антенны. Поэтому всем большое спасибо за просмотр. Ставьте ваши пальцы вверх. Подписывайтесь на канал. С вами был Ракон Полис, как обычно. Всем до новых встреч.